ну-ка, знающие люди, расскажите мне, что это за новый аппарат. Вау. Вот это времяпровождение в Дубае, я понимаю. Мне, кстати, подруга рассказывала, что в ковидные времена в этом канале, так как все стало чистым, не ездили ни яхты, никакие ни водные такси, ни пароходы. Вода стала настолько чистой, что тут появились даже морские скаты и, по-моему, даже черепахи. Найс. Так, и где они уже делись? Чуть не поняла. А, вон. Ну, допустим. Весь Дубай как на ладони, можно сказать. Это здание называется Сырный домик. Ума!